Я Костаков Сергей. Обращаюсь к тем, у кого еще осталось хоть капля здравого смысла в мозгу и чувство собственного достоинства. Буду говорить о конкретном случае, о том, как против меня было сфабриковано уголовное дело по статье 296, часть 2, хулиганство, за то, что 22 ноября 2010 года я участвовал в акции протеста на податковом Майдане. Мое преступление выложено на YouTube, и любой желающий может убедиться в том, что повреждения автомобиля, за которые меня судят, и за которые я 7 месяцев отбыл в СИЗО, совершили специально обученные и хорошо организованные люди. Лица этих людей видны на видео совершенно отчетливо. Тем не менее, этих людей никто не установил и не привлек к уголовной ответственности что наталкивает меня на мысли о том, что молодые люди являются курсантами вузов МВД и СБУ и покрываются нашими органами. Что касается нашего любимого президента, уважаемый, такого скотства и такого жлобства в рядах правоохранительных органов Украина еще не знала. Это касается всех судов, прокуратуры, милиции, налоговой и прочих служб. Особенно это относится к судьям. Уважаемые, наша третья власть назначается непосредственно вами, и вами же контролируется. Ваши вассалы из числа судей потеряли чувство совести, страха перед Богом и своим народом. Я, как и многие наши граждане, хотим поскорее увидеть, как вы, предатели и конченные деграданты, нарушившие присягу народу Украины, сдохнете в муках. Потому что таких тварей, как вы, земля не в силах долго носить. Поэтому подведем итог. Вы уволены.